Я приветствую вас на канале новости Оазиса. Сегодня мы переместимся в самый центр нашего цветущего сада, а именно в Соединенные Штаты Америки. Действующий президент наконец-то вступил в гонку за право разделять и властвовать. Итак, посмотрим сюжет, как он зажигает толпу. State Senate and expanding our majority in the House of Representatives. That's why we need to send Gary back to Washington, D.C. Ну, честно говоря, мне сложно сказать, что делает Байден. Настоящий президент — это тот, кто управляет его телесуфлером. Путь к настоящей власти — это путь к телесуфлеру. Если кто-нибудь нечаянно обопрется о телесуфлер, это будет как в фильме «Телеведущий». Ку, А, С, Т, Ф, 1, 2, 3. Ну, что-то типа такого. Что там болтает этот нищеброд? Да кто вообще будет его слушать, этот неудачник? Как этот кадр вообще попал мне на передачу? Дорогие друзья, я прошу прощения за неуместный комментарий Илона. Мы перенесемся с вами на награждение года, где президент самолично вручает орден заслуженному ветерану. Посмотрите и учитесь, как нужно давать честь настоящим борцам за свободу. Ladies and gentlemen, please join me for the benediction. Most holy God, we thank you again. Да, он самолично вручает орден и уходит. Он куда-то уходит, он бог с ним. Сейчас мы перенесемся на пресс-конференцию и порадуемся, как президент работает с журналистами, как он обслуживает прессу, как исчерпывающе он отвечает на все вопросы. Профессионал в деле. Так подивитесь, друзья. Why are so many Americans living paycheck to paycheck? Business partners. So Americans living. Will you give your bank records to Congress, President Biden? Governor DeSantis tomorrow. Yes. Will you give your bank records to Congress? Are you worried about student loan payments? И опять он уходит. Господи, опять куда-то пошел. Вы должны понимать, это президент. Он занятой человек, он вечно куда-то торопится. И постоянно куда-то уходит. Да, он рушит все стереотипы, он просто меняет шаблоны. Он плевать хотел на этих тупиц. Выдумали себе задавать мужику какие-то тупые вопросы, он сказал, и ушел. Вот так поступают мужики с большими яйцами. Именно за это его и любит его первая леди. Да, кстати, она тоже очень много выступает, работает, так сказать, в поте лица. В следующем отрывке мы посмотрим, как она трудится. The president said, I teach English. I teach at Nova. Have you heard of Northern Virginia Community College? Yes. Okay, it's not far from here. So my first day is next Tuesday. So. Какая наглость! Чему же учили родители этого невоспитанного мальчика? Черт с ним, мы перенесемся
к самому известному журналисту Оазиса. Он расскажет нам, как мы поддерживаем друг друга в нашем саду, как работает наша солидарность. Он расскажет нам про нашу сплоченность. Completely, the post-war order is collapsing. NATO is going to collapse, obviously. You can't have the driver of NATO, which is the United States, sabotage Germany's main source of cheap energy in Nord Stream. The Biden administration blew up Nord Stream. And the Germans are so self-hating, they won't say anything about it. They sort of put their head down like, no, I don't want to talk about that. Okay. But I do want to talk about it because it's important. First of all, it was the biggest act of industrial sabotage in history. Second, it was the largest man-made CO2 emission in history, which if you're a global warming cultist is like the devil himself come to earth. And the Biden administration did that. But third and most important, it was an attack on Germany, which is the most powerful country in Europe. Western Europe is America's last main ally, and we just attacked our most important ally. NATO cannot stand long term. At some point, the Germans are going to wake up and be like, wait a second, we had chemical plants 2 years ago, now we don't. You just wrecked our economy. I don't think it can continue after that. I really don't. Maybe I'm wrong, but I don't see how it does. Да что он несет там за пургу? Какой саботаж? Какие выбросы, ёпта? Мы прекрасно знаем, что эти дикари сами все устроили. Они вечно там сами себе что-то портят, что-то вывозят из строя. Они не смогут нам запудрить мозги. Мы не будем зацикливаться на этой галиматье. Но выдумывал же меня, просто смех разбирает. Поступило экстренное сообщение, что губернатор Нью-Йорка выступил с важной речью. Итак, послушаем, что же он нам поведал. Support. And let me tell you something, New Yorkers. Never in my life have I had a problem that I did not see an ending to. I don't see an ending to this. I don't see an ending to this. This issue will destroy New York City. Destroy New York City. We're getting 10,000 migrants a month. One time we were just getting Venezuela. Now we're getting Ecuador. Now we're getting Russian speaking coming through Mexico. Now we're getting Western Africa. Now we're getting people from all over the globe have made their minds up that they're going to come through the southern part of the border and come into New York City. And everyone is saying it's New York City's problem. Every community in this city is going to be impacted. We have a $12 billion deficit that we're going to have to cut. Every service in this city is going to be impacted. All of us. And so I say to you, as I turn it over to you, this is some of the most educated, some of the most knowledgeable, probably more of my commissioners and deputy commissioners and chiefs live in this community. So as you ask me a question about migrants, tell me what role you played. How many of you organized to stop what they're doing to us? How many of you were part of the movement to say, we're seeing what this mayor is trying to do, and they're destroying New York City? It's going to come to your neighborhoods. All of us are going to be impacted by this. I said it last year when we had 15,000. And I'm telling you now, with 110,000, the city we knew we're about to lose. And we're all in this together. All of us. Staten Island is saying, send them out to Manhattan. Manhattan is saying, send them out to Queens. Queens is saying, send them out to Brooklyn. No. It's not the game we can play. Open the floor up. Слушайте, можно понять этого человека. Эти дикари лезут из своих джунглей в наш оазис. Это отвратительно. С этим действительно что-то надо делать. The president has done more to secure the border and to deal with this issue of immigration than anybody else. He really has.
Вы видите, мы уже сделали больше всего, чтобы эта хрень закончилась, и мы дальше будем это делать. На этой многообещающей ноте я завершаю нашу передачу. Желаю всем оазисного настроения. А я пойду уволю к чертовой матери своего редактора. Тупой ублюдок!